Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Вот на такого балансира поймал вот такого окушка, вот маленького. Будем отпускать. Плыви давай. Оп, ушел. Все, пусть живет. Слишком маленький. Тем более я поставил уже самоловки. Вот стоят у меня. Ну, клюнул маленький. И поймал еще вот такого вот, смотрите, окушочка. Тоже на балансирчик. Вот такой. Ну, это оставим. У нас все разбежались. Остались мы одни здесь, в этом краю. Остальные пошли. А вон там мужики костер жгут. Обедать, наверное, будут. Сумпосадские туда ушли. И там кто-то ловит, видите, на середине. Ой, так что народ есть на озере. Погода не хорошая совсем. Снег, ветер. Совсем плохо. Ну, будем ловить. Пару кушков. Оп, еще клевала. Смотри-ка бьет. Надо, наверное, за удочкой, может быть, даже сходить. О, есть. Опа, вот он. О, вот он, красавчик, смотрите. Вот он, красавчик. Вот он. Бьет на нижние. А видите, на дополнительный глазик бьет. А что, кто-то замерз? Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Помахаешь, разве замерзнешь? Я на балансир-то дернул несколько штучек. А на удочку что-то мелкие какие-то.
Вот такая отличная вещь. Рекомендую, ребята, пользуйтесь. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. У меня сегодня наряд по кухне. Поклевывает, ну слабенько поклевывает. Да и погода вот какая, совсем не очень клевая. Плотвы нету, окушки так редко поклевывают. Щуки не клюют. Ну, зато вот чай скоро закипит уже. Так что вот, так вот мы отдыхаем. Вот так вот, ребята. Посидеть у костра зимой. Хорошо. Ну где щуки? Так, придется заваривать, наверное, в этом, в чайнике. Только не знаю, сколько здесь сыпать в чайник, как думаешь? Сколько? Я как набухаю сейчас. 2, 4, 6, все. Ну давай посмотрим. Вот так, ребята, забыл чайник в суматохе заварной. Всегда брал чайник. Тут забыл чайник. Получается, что приходится заваривать в большом чайнике. Вот так плохо. Переборщишь, будет чефир. Чефирек. Чефирок, говорит, чай так чай, чтобы Лёша дергалась, да? О, сегодня днюшка у меня. О, и сало, и колбасы всякие тут, понимаешь. И вот как. О, и подарки даже у меня есть. Смотрите. Прям как настоящий день рождения. Спасибо, компания. Поели, попили. Все, я убрал. Все разбежались. Вот уже все ловят. Танюха поймала даже. Там мужики тусуются. Двое. Все, пойдем половим еще часок и домой пора. Самоловки стоят пока, флешки не горят. Зато костер горит. Красавчик. Вот он. Ха-ха-ха. Красавчик, смотрите. Ребята. Вот и я обрыбился. Ага. Вот такой у нас сегодня улов получился.
Вот такой окунь, самый крупный один. Наталья выловила, не буду врать. Ну, а это я тут наловил остальных всех, короче. Короче, я наловил вот таких окушков. Наталья мало, но, тем не менее, что-то. Мы еще отдали этим котикам, племяннице. Вот и закончилась рыбалка. Рыбалка была не очень удачная, ни одной щуки не поймал. Значит, у Натальи оторвала щучка, наверное, там мормышку откусила. Ну, больше ничего не произошло такого знаменательного. Окушки небольшие были все, но тем не менее, природа, кайф, свежий воздух. Вот. Так что ходите на природу, если вы еще не ходите. Ну, а если ходите, то берегите природу. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Первые 10 комментариев будут опубликованы в следующем видео. Так что все. Всем хорошего настроения. Ну вот как-то так. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии.